мы получили соответствующую гуманитарную помощь, очень необходимую, очень конкретную. Это электрогенераторы в количестве 9 единиц. При той энергетической, энергетическом кризисе, который в настоящее время существует в Украине, вы знаете, что Уголь у нас, к сожалению, остался на той территории, которая контролируется сепаратистами, что есть определенные проблемы у нас и с электроэнергией. И вот как раз эта помощь, это, будем говорить, оперативные станции, которые мы можем использовать в первую очередь при отключили электроэнергии в лечебных учреждениях, в детских учреждениях, при выполнении соответствующих аварийно-восстановительных работ. Когда мы составляли конкретный перечень и обращались к Еврокомиссии, обращались к конкретным посольствам, мы в первую очередь просили именно вот такую конкретную техническую помощь. И мы ее, благодаря вам, сегодня получили. она незаменима как раз в осенне-зимний период, когда ситуация у нас усложняется. И мы, безусловно, благодарны за то отношение, за то понимание, которое мы имеем от Евросоюза и, безусловно, благодарны посольству Латвии за Конкретно еще раз акцентирую вот такую техническую помощь, которая в этой ситуации ну, просто незаменима. На сегодня Еврокомиссия, представители, которые здесь у нас постоянно работают, и благодаря которым мы проводим работу. Это и Харьковская, и Днепропетровская область, с соответствующими специалистами, экспертами. Я думаю, что работа у нас идет, не докладывая с регионов плодотворно, что идет определенная наработка тех конкретных задач, которые вы им поставили, которые согласованы с местными нашими и подразделениями и администрациями. Это, скорее всего, может теоретическая помощь, которая, безусловно, в любой момент будет превращена в конкретную практическую помощь. どうします Sous-titrage Société Radio-Canada